Грех без ответственности. Проповедую на теме грех без ответственности. Грех без ответственности. Откройте, пожалуйста, вместе со мной Евангелие от Марка, 12 глава, с 1 по 9 стихи. Евангелие от Марка, 12 глава, с 1 по 9 стихи. И начал говорить им притчами. Некоторый человек насадил виноградник и обнес оградою, и выкопал тащила, и построил башню, и, отдав его виноградарам, отлучился, то есть уехал в далекую страну. И послал в свое время к виноградарам слугу принять от виноградарей плоды из виноградника. Они же, схватившие его, били и отослали с ничем. Опять послал к ним другого слугу, и тому камнями разбили голову и опустили его с бесчестием. И опять иного послал, и того убили. И многих других то побили, то убивали. Имея же еще одного сына, любезного ему, напоследок послал и его к ним, говоря: постыдятся сына моего. Но виноградари сказали друг другу: это наследник, пойдем убьем его, и наследство будет наше. И схватившие его убили и выбросили вон из виноградника. Что же сделать хозяин виноградника? Придет и предаст смерти виноградарей и отдаст виноградник другим. Неужели вы не считали этого в Писании? Камень, который отвергли строители, тот самый сделался главой угла. Это от Господа, и есть дивно в глазах наших. И старались схватить его, но побоялись народа, ибо поняли, что о них сказал притчу, и оставившие его отошли. Грех без ответственности. Это серьезная проповедь. Я повсюду хожу по Украине, по Киеву, и я встречаюсь без ответственности. Везде. И моя большая беда и горе заключается в том, что даже среди Божьего народа, среди верующих, среди христиан, находятся тех, которые тоже успевают себя рекомендовать или заявлять о себе как о безответственных людей. Но мы христиане, мы другие. Даже если мы пришли к Богу безответственными, Бог поможет нам. Мы станем ответственными. Но то, что я хочу вы знали сначала, это то, что безответственность – это грех. Почему безответственность есть грех? Потому что тебе дают ответственность. Тебе доверяют. Или тебе доверяли. Тебе дали что-то, потому что тебе доверяют. Тебе оценили высоко. И когда мы это не делаем, когда мы подводим Бога или человека, мы совершили грех. Но в этой истории тяжело видеть это, то, что я говорю, но я вам помогу. Эта история говорит о Боге. Здесь говорится о том, что есть хозяин, который построил хорошую ферму. Или ферму, как вы говорите. Ферму, да? То есть хорошую ферму, земледелие. И оградил, сделал хорошо, сделал ограду, закопал, тащили и так далее. Сделал все классно, чтобы принесло прибыли. Он все сделал. Но ему надо было уехать в далекую страну. И позвал людей и отдал эту ферму на аренду. Согласен, что он будет приезжать каждый раз, или каждый месяц, там не указано, чтобы получать свои прибыли. То же самое, что человек построил квартиру, ему надо уехать. Он сделал ремонт, сделал и отдал на ремонт. И каждый месяц он должен послать кого-то, чтобы получить свои на аренду, чтобы получить свои деньги. Это правильно или нет? Это нормально? Бог не против бизнеса. Это коммунисты заблудились, когда они думали, что бизнес это капиталисты придумали. Это Иисус сам говорит о бизнесе здесь.
Поэтому, если вы думаете, что нет, я не хочу заниматься бизнесом, я верующий, я такой святой, читайте Библию. 60% или больше из притчи Иисуса связаны с бизнесом. Можете такое поверить? В принципе, это Божье помыслы, чтобы у каждого было свое дело, свой бизнес. Это Божьи помыслы. В принципе, в нормальном обществе только где-то 20, максимум 25% населения должен работать где-то в государственной структуре. Не больше. Это даже много. Остальные должны иметь свои дела. Или работать с кем-то, у кого есть дело свое. Но у государства работать где-то на заводе, это ненормально. Так что не думайте, что я жду работу. Я говорю, почему ты не работаешь? Допустим, у нас в нашей церкви где-то 40% прихожан не работают. Я говорю, почему я жду работу? Они пишут какое-то писание государственного учреждения. Пока государство не даст им работу, они не будут работать. Нет. Божье, тоже память, чтобы ты придумал что-то. Бог каждому дал талант. Ты можешь там вложить, и Бог тебе поможет, если ты христианин, и ты молишься, и полагаешься на Него. Но не об этом речь. Речь просто идет о том, что этот хозяин отдал свое предприятие, свою фирму, арендаторам, или арендаторам, и говорит, что вы будете мне давать деньги. Он доверился им. Но когда он посылал каждый месяц или каждый год, чтобы ему дали деньги, как прибыли, или как плату, оплата, и чтобы они ему дали обратно. Вы знаете, что они делали? Они избивали этих людей, посылали их ни с чем. Это уже выше уровня безответственности. Но мы скажем, что это не только безответственность, это ужасно, это убийство. Но это началось безответственности. Безответственность тебя поведет дальше. Поведет тебя к кураже, поведет тебя много чему. Я дойду до этого. Но эта история также не просто о бизнесмене. Это история о нас. Бог Отец возлюбил нас. Он создал мир, и Он создал нас. Мы не имеем ничего, которое бы мы не получили от Бога. Даже наша жизнь, это есть аренда от Господа нам. Каждый человек живет здесь и должен дать отчет Богу, как он жил, как бы прибыль. Каждый из нас получил жизнь. Смотрите на меня внимательно. Жизнь – это не твоя собственность. Это то, чему тебя доверил Бог. Слушайте внимательно. Мало людей это знает. Жизнь каждого человека, каждый из нас обязаны нашей жизни Богу. Он может собрать эту жизнь в любое время. Но пока Он не собирает эту жизнь от нас и дает нам эту жизнь жить, Он доверяет нам эту жизнь. Принести какие-то плод, принести какие-то прибыли, принести какие-то блага. Царству Божьему, Богу и людям. Поэтому Он еще сохраняет эту жизнь, которую Он дал нам. Поэтому, братья и сестры, если Бог дал нам жизнь как аренда, это значит, Он также имеет власть и право получить с этой аренды плату. Или как ты сказал? Плату. Правильно? Он дал нам. Это Его жизнь. Написано, что Бог дунул человека, и человек стал душой живой. Это Его жизнь. Он арендовал нам. Поэтому мы должны жить этой жизнью, чтобы принести пользу, так как Он хочет людям и Богу. И вы помните, когда Иисуса спросили, положено ли давать налоги государству? Он говорит, не только государству положено давать налоги, он говорит, но и Богу. Он говорит, что дайте Кесару Кесару, дайте Кесарова Кесару, и дайте Божье Богу. То есть, точно таким же образом, как каждый гражданин платит и обязан своему государству оплатить какой-то налоги, таким же образом мы все должны и обязаны перед Богом дать отчет и ответственность
и какие-то вещи, отдать Бог имеет право получить доли от нас. Получить какие-то, либо это десятина, либо он, потому что он дал нам эту жизнь. Он арендовал нам эту жизнь, мы обязаны эту жизнь ему. Вот то, что Бог говорит здесь. Что он создал землю и посадил людей туда. И он имеет право получить от людей, что он хочет. И когда он посылал своих пророков, одних мы убивали, люди и убивали их. И потом он послал своего единородного сына. Вы знаете, что это история об Иисусе? Это история об Иисусе. Он послал своего сына единородного, и его вообще и убили. Кто это делает? Кто это есть неблагодарные арендаторы? Это мы, это люди. Почему мы неблагодарны? Я никого не убил, я никого не побивал. Каждый человек, который отвергает Евангелие, каждый человек, который не принимает посланника Божьего, он бьет и убивает. То есть тех людей, кого Бог послал, чтобы получить от них пользу, от них оплаты, от них аренды, от них прибыли, которые Богу принадлежит, во-первых. Вы не поняли меня? Мы обязаны Богу. Бог нам дал жизнь. Бог подготовил землю, виноград. Он подготовил земля, планета Земля, прекрасная. Он поставил нам, он дал нам воздух, он дал нам сырье, он дал нам деревья, он дал нам работы, он дал нам силы зарабатывать, он дал нам все то, что мы имеем. И мы обязаны отдать Богу нашу душу и служить Ему своей душой. Поэтому Бог посылает проповедников, Он посылает пророков, Он посылает апостолов. И то, как ты относился и относишься к тем, которые носят тебе Слово Божие, такой ты есть в этой истории. И даже Сына Божьего убили. Каждый раз, когда ты отвергаешь Слово Божие, отвергаешь Библию, ты убиваешь Иисуса снова. Но не об этом мы будем говорить. Моя проповедь сегодня о грехе безответственности. Давайте посмотрим первый стих еще раз. 12 глава Марка. И начал говорить им притчами, Иисус начал говорить им, что некоторый человек насадил виноградник и обнес оградой. Не только насадил виноградник, но обнес оградой. И выкопал, тащила. И построил, не только выкопал, тащила, но даже и башню построил, чтобы защищаться. Это то, что он построил. И отдал его виноградарам и отлучился. Что этот стих говорит нам об этом человеке, который отдал, об этом хозяине? Бог говорит нам об ответственном человеке. Все то, что он делал, говорит о его ответственности, высокой уровне ответственности. Он не просто, как мы делаем, быстро, как-то, по халтуре, или как вы говорите. Он не халтуру сделал, вот, дал вам виноград, возьмите и работайте, вы уже сделаете это шило, вы уже вашу построите, я никогда, и побежали раньше. Не. Он корректный человек. Он высокоответственный человек. Он знает, что ему не придется жить там или использовать это виноградник, но он сделал самым лучшим, который может быть. Это говорит о нас. Мы должны быть такие. Бог есть такой. Бог есть ответственный Бог. Мы дети Его. Мы родились от Него. Да, мы были в миру, когда мы не знали Бога. Да, мы были безответственными там. Некоторые из нас, не все были безответственными в миру. И ответственны в миру. Но, может быть, мы были такие в миру. Но когда мы уже приходим к Богу, мы оставляем в миру всякие наши недостатки. Мы оставляем в миру и работаем. Просим, Господь, я хочу быть как ты. Это хозяин ответственный. Он подготовил до мелочи. Он придумал, он просмотрел все. Он продумал обо всем детали. Хотя это не будет его. Но он потом передал виноградарам. Вы работаете, живите. Все классно. Наоборот, вроде бы человек только должен наслаждаться, благодарить Господа и работать от до завтра, как хочешь. Но поэтому-то Бог и дает нам эту историю. Сравнение ответственного хозяина и безответственного
виноградника, наемники. Братья, поймите меня, смотрите сюда. Заметьте себе, что только ответственные будут хозяинами в этой земле. Безответственные люди никогда не станут хозяинами. Даже если им подарят. Они сгубят, и они потеряют все равно. Дорогой брат и сестра, ты пришел в церковь, ты пришел в родной дом, ты пришел в общий дом. Научись принципами царства. Научись характером отца. Прежде чем ты сможешь надеяться, что Бог тебе доверит что-то. Многие из нами молимся, сидят в комнате, о, Господь, благослови, подними его финансы, посылай. Бог плачет за таких людей. Не молиться надо, а подражать отца. И когда ты будешь подражать его и будешь молиться, вот тогда тут будет все получаться. Заметьте себя, что я сказал, только ответственные люди становятся хозяинами или хозяевами. Не забудьте это. Даже если ты жена, это не будет в церкви, это не бывает. Но в миру это бывает. Что если даже ты жена, и ты не очень ответственная, другая придет и соберет твоего мужа. Но это не в церкви, не бывает. Но я просто, что в миру творится, я говорю. Но все равно, если ты не ответственный в церкви, не очень хорошо. Муж не будет доволен. Потому что здесь нет развода, он тебя не бросит все равно. Но все равно это не хорошо. Чтобы быть действительно хозяином там, тебе надо быть ответственным. Аминь. Грех без ответственности. Потому что кто-то пойдет и скажет, что пастор сказал, что мужья могут бросать жену. Зачем подаем заявление? Нет. Этого нет. Аминь. Но я просто, вы поняли, да, то, что я это сказал. Подлинные хозяины, подлинные хозяева, это только те, которые ответственны. Ответственный хозяин отдал наемникам. Но наемники или виноградари как раз противоположность хозяина. Они вообще безответственны полнейшие. И что они сделали? Как вы думаете, то, что я скажу сейчас, правда или нет? Я думаю, что когда этот хозяин уезжал, то он заключил договор с этими виноградарями, с этими наемниками. И что в этом договоре вводило такое условие, что мы придем, мы будем приезжать каждый месяц или каждый год собирать наши прибыли. Вы будете работать в нашей собственности и давать нам прибыли сколько-то, а сколько-то остается вам. Вы думали, что было такое условие договоренности? Иисус не подавал подробности, но я уверен, что это было. Аминь. И, естественно, по договоренности, Иисус, это хозяин, посылал, 2-3 стих, посылал людей, свою слугу, чтобы они пошли, своих слуг, чтобы они пошли, собрали его прибыли, его оплату. Вы посмотрите, что они сделали. Безответственные наемники, как они поступали. И послал в свое время к виноградарям слугу, принят от виноградаря плоды из виноградника. Они же, схвативши его, били и отослали ни с чем. О чем это говорит мне? По договоренности. Пришел хозяин. Это собственность не моя. Он мне доверил. Заслужил ли я это доверие? Нет. Он доверил мне. Он мне дал высокую ответственность. Он меня поставил высоко тем, что он мне доверил. Что я должен делать? Он ждет от меня плода. Он ждет от меня прибыли. И вы знаете, почему они схватили эти слуги и выслали их? Это не потому, что они такие плохие. Это потому, что они не успевали. Потому что не было плода, не было прибыли. Как объяснить, что не было прибыли? Поэтому они уже
решили, ну, мы вообще скажем, что вы никто здесь уберитесь отсюда. Вы поняли, не? Не была прибыли. Их безответственность, их привела, или как мы говорим. Отдала, или как мы говорим. А? Привела их. Безответственность и безответственность. Подвела, я это слово я искал. Подвела их. И из-за их безответственности, это уже толкнуло их тому, чтобы к агрессивности. Безответственность всегда толкает к агрессии. Это первое. Безответственность всегда толкает к обману. Это то, что мы тоже видим здесь. Они должны были отдать прибыли. А они говорят, нет, ничего, ты вообще никто обманывал. Безответственность в тебе. Братья и сестры, многие из вас, вы смотрите на эту историю как история. Но это история о нас с вами. Каждому из нас доверяют каждый день на работе. Мужья доверяют. Жены доверяют. Начальники доверяют нам. Что-то тут и там. Церковь нас чего-то доверяет. Кто ты? И насколько ты ответственный? Какие твои реакции? Какое твое сердце? И каково твое отношение? Когда тебе доверяют, что ожидает прежде всего хозяин от тебя? 1 Коринфянам 4:1. 1 Коринфянам 4:2, вернее. 1 Коринфянам 4:2. От домостроителей же. Домостроители это как от слуги или от работников же, от наемников же, или то есть от работников, короче, от людей, кому доверено что-то. От домостроителей же требуется, чтобы каждый, отметьте себе это слово каждый, чтобы каждый оказался верным. От домостроителя, от наемника, от человека, кому чего-то было поручено или доверено. Ожидается, прежде всего, чтобы он был как кем? Верным. Верность. Первое, то, что ожидается от тебя. Когда кто-то что-то тебе доверяет, то, что этот человек ожидает, прежде всего, от тебя. Верность. Верность тебя побудит сделать эту работу добросовестно. Верность тебя побудит держать условия договора. Или как мы говорим, не держать, или какое слово? Сохранить, да? Соблюдать, да. Соблюдать условия договора. Верность. Hello, братья и сестры. Смотрите на меня. Я хочу, чтобы сегодняшнего дня у каждого члена и прихожанина нашей церкви слово веры, чтобы у вас стало и восстало у вас высокое чувство ответственности. Алло, слушайте. Поставь себе высоко. Вы здесь? Что я домостроитель. Я не могу себя позволить. Не просто хозяина предать, или как мы говорим, не предать, а подвести хозяина, особенно в фарес, слушайте меня. Не просто хозяина подвести. Я не могу себя позволить подвести самого себя. Я стою высоко. Я стою высоко. Я домостроитель Божий. Я человек Божий. Я христианин. Я дитё царства. Мы должны быть лучше. Мы должны быть лучше всех. От домостроителей же, прежде всего, больше, чем чего-нибудь. От домостроителей же
требуется верность. Если кто-то чего-то тебя доверяет, хоть ты умрешь, не подведи себя. Это уже на второй плане не подвести хозяина. А на третьем плане не подвести Бога. Но подвести себя высоко. Слушай, неверность истекает, вы знаете с чего? Из того, что не хватает порой самооценка самому себе. У нас должна быть высокая самооценка себе. Братья, посмотри на себя высоко. Оцени себя по достоинству. Нет, я не могу себе это позволить. Я выше этого. Я человек слова. Нет, я человек, рожденный от Бога. Я верующий. От домостроителей же. Прежде всего, требуется, чтобы он был верным. Я знаю, что в миру это не очень много, не у всех есть. Но мы другие. Мы должны быть лучшие, которые есть в этом мире. От домостроителей же. Прежде всего, когда тебе доверяется что-то, это тебе требуется прежде всего верность от тебя. А если ты верный, если ты будешь стремиться быть верным, ты не просто исполнишь условия договора, ты будешь работать добросовестно. Если ты верный, ты будешь не просто зарабатывать, и отдать ту оплату, о которой вы договорились. Ты заработаешь еще в 2 раза больше для себя, если ты верный. И если ты верный, клиенты всегда будут идти к тебе. Если ты верный, люди с тобой захотят иметь дело. Запомните, только ответственные люди будут хозяевами в этом мире. Только ответственные становятся хозяинами и хозяевами. Безответственные, даже если им подарят, они потеряют. Это Библия говорит. Ничего не поделаешь. От Матфея, 5 глава, 33 и 37. Вы знаете, есть такие, которые говорят, вы знаете, когда я работал журналистом, я работал с американцем, который жил в Америке, а я здесь жил, и он мне поручил, что я был его представителем. Конечно, это у всех бывает такое, то, что я сейчас скажу. Обычно, когда ты работаешь под кем-то, ты всегда чувствуешь, что я мог бы делать по-другому. Особенно, когда тебе дают приказ сверху, да? Тебе сказал, иногда приходят такие мысли, когда ты думаешь, нужно это делать по-другому. Я мог это делать получше. Или я бы делал это по-другому. И что-то подобное. Вы понимаете, что я говорю? И очень много раз он мне давал такие поручения, которые я советовался с ним. Но раз он мой господин или мой начальник, я знал, что я мог бы делать по-другому. Но потому что верность, ответственность требует верность, я должен быть делать то, что он говорит. И я делал. Я говорил ему, что можно по-другому, но если он говорит. Почему я это говорю? Потому что многие из нас, мы думаем, мы безответственны, мы оправдываем, мы любим оправдывать свою безответственность. Мы говорим, вот я это не сделал, потому что вы попросили вот так сделать, а я вот думаю, что можно было бы по-другому, и я жду, и я ждал, и я... Ерунда. Все равно безответственность. Давайте посмотрим, что Иисус сказал об этом. О грехе безответственности. От Матфея я сказал, да, 5 глава, 33-37 стихи. Еще слышали вы, что сказано древним? Иисус говорит, вы слышали, что сказано древним? Не приступай к клятве. То есть, древним сказано, не клянись, то значит, не приступай к клятве. Не нарушай клятвы. Не нарушай клятвы. То есть, можно было клянуться, но не нарушать. Но исполняй перед Господом клятвы твои. Так? Это так сказали. Клянись, но не подведи себя, исполни свои клятвы. А Иисус говорит, что? Я обожаю Иисуса. А я говорю вам, вообще не клянись вовсе. Не клянись вовсе. Ни небом. Потому что оно престол Божий. Ни землей.
Потому что она подножие ног его. Не Иерусалимом, потому что он город великого царя. Не головой твоей, не клянись. Потому что не можешь ни одного волоса сделать, белым или черным. Но да будет слово ваше. Да, да, нет, нет. А что сверх этого, то от лукавого. Скажи. Что вы скажете об этом? Я думаю, это потрясающе. Послушайте, что Иисус говорит. Этим самым Иисус говорит нам, что раньше люди клялись. А? Как лучше? Клялись, и люди клялись, вот я сделаю, вот во имя что-то, вот мой Бог или что-нибудь. Или вот Печерский лавр, чтобы что-то не случилось. И тогда говорили, что постарайся сделать все, если ты уже клялся, то старайся держать, а то тебе будет что-то плохо. А Иисус в Новом Завете, он говорил, это было в Ветхом Завете. Что клянись, чтобы убедить кого-то, что ты их не подведешь. А я вам говорю, вы последователи мои. Очнитесь, братья и сестры, мы христиане. Мы вышли из мира. Мы спасены. Однажды я говорил верующим, что я не лгу. Я не помню, когда я последний раз солгал. Я просто не помню. И не могу лгать. Они мне сказали, ты что, серьезно? Я верующий. Мы христиане. Иисус говорит христианам, последователям своим. И говорит, это в миру, это раньше, это для тех, которые идут в ад. Пускай они клянутся друг другу, чтобы поверить друг друга. Но слушай, вообще вам не надо кляниться. Будьте настолько ответственными, что если вы скажете людям «да», они настолько вас знают, они насколько доверяют вас, они насколько знают, что вы человек слова, что если ты только скажешь «да», то они на 120% должны быть уверены, что раз ты сказал, это твое слово, но равна клятвой. Иисус хочет, чтобы мы поняли себя. Настолько, до такого уровня, чтобы быть настолько ответственными, что людям нужно было, чтобы было тяжело людям взять от нас даже слово «да» или «нет». Что если мы скажем это «да», чтобы все знали, что он сказал «да». Ответ будет так. Это есть качество, которое Иисус учил, что должно быть не в жизни проповедников, а в жизни каждого верующего. Он говорит, тебе не надо, вам не надо больше кляниться. Вам не надо больше кляниться, да? Кляться. Вам не надо больше кляться. Вам не надо забудь об этом. Будьте настолько ответственными, чтобы когда вы скажете что-то, чтобы весь мир знал, что это человек верующий. Он сказал, значит, ну стоп. Вот почему мы не клянемся. А вы знаете, что наш мир сделал с этого слова Иисуса? Наши современники с вами. Они брали это слово, не клянись. И они вообще не исполняют то, что Иисус говорил. Они вообще не понимают суть. Они говорят, вот я христианин, но нам нельзя кляться. Вот мы не клянемся, и все. Они сделали с этого слова религию. Вот нельзя, значит не клянись, значит тебе будет плохо. Не об этом Иисус говорит. Не об этом говорит. Иисус учит тут об ответственности. Не порядок, не очередной, нельзя. О вещи, да. О вещи степени ответственности. Он не учит тут опять очередной закон. Вот, значит не кляться, значит запрещено. Не об этом-то он говорит. Ему жаль, что мы так понимали, то, что он сказал тут. Он говорит, ну, как вы считаете? Хорошо, слушай. Но мы верующие. Мы пришли к Богу. Нам Бог помогает.
Мы читаем Библию правильно. Нам Бог столкует Библию. И мы понимаем, что Он имеет в виду. Да будет ваш да, да. И ваш нет, нет. Я такой. Как был бы наш мир хороший и красивый, если действительно это так сегодня для всех нас? Какой бы у нас был бы даже наша церковь прекрасным? Киев бы стал лучшим. Вы знаете, я знаю церковь в Европе, где госадминистрация и правительство страны звонят пастору, когда они хотят дать какую-то работу, ответственную работу, серьезную работу кому-то в стране. Они говорят, мы можем доверять только верующим, потому что вы учите ваших людей хорошо. Ваши люди никогда не болеют по понедельникам. И кто вы знаете, что это значит? Кто там в курсе? По понедельникам у всех, как правило, головная боль. Банишная по понедельникам. Но верующие не болеют по понедельникам. Они ходят на работу по понедельникам. И они не гуляют, что у меня через каждые 2 месяца, но банишная. И правительство страны и госадминистрации звонит и говорит и дает работу именно верующим. Говорит, дайте нам нужно бухгалтера. Дайте нам нужно директора фирмы. Дайте нам нужно кого-то ответственной и лучшей работы попадаются к верующим. Разве это не класс? Я думаю, это здорово. Правильно, нет? И я вам скажу то же самое, братья и сестры, сегодня. Бог также поступает. Бог никогда не доверит человеку духовные истины, силу и помазание, если он не ответственный. Ты думаешь, почему я молюсь за людей, и люди не исцеляются? Почему я делаю то, и Бог не благословляет? Потому что Бог ответственный Бог. И он, если ты называешься его именем, чтобы ты был как он. Я вам это покажу в Библии. Откройте Псалом 14. 14 Псалом. 14 Псалом. 1 по 5 стихи. 1 по 5 стихи. 14 Псалом. Господи, кто может, спрашивается, риторический, правда, вопрос. Кто может пребывать в жилище твоем? Кто может обитать на святой горе твоем? Из вас, братья и сестры. Допустим, мы все задаем этот вопрос. Мы любим пастора Сандей. Мы любим Бенихина. Мы любим их помазание. Мы любим их силы. Если бы у меня такая сила. Если бы у меня такое помазание. Если бы у меня такая. Чтобы это иметь, просто надо быть на горе Господне. И поэтому задается вопрос. Кто может пребывать в жилище твоем? Кто может обитать на святой горе твоей? Задается вопрос. Что может? Кто это может? Мы говорим, верующих много. А почему таких помазанников мало? Кто может обитать на святой горе твоей? Кто может жить в жилище твоем? И говорится, тот, кто ходит непорочно и делает правду, и говорит истину в сердце своем. Не просто наружу говорит истину, а то, что он говорит наружу, соответственно его сердцу, то, что у него в сердце. Кто не клевещет языком своим, не делает ближнему своему зла и не принимает поношение на ближнего своего. Тот, в глазах которого презрен отверженный, и он милует отверженный, но который боящийся Господа славит, то клянется на свой вред и не изменится, и не изменяет. А здесь написано, то клянется, а тебе злому и не изменяет. В оригинале не так написано. Вот поэтому,
Да, в другом переводе имеется в виду, кто клянет в ущерб себе и все равно не изменяет. Вы знаете, это тяжело делать. Написано, такой человек может поняться на гору Господи. То даже отец, то он обещал делать. То он клялся, это в ущерб себе даже. То есть, ему не выгодно стало, но потому что он дал слово. Потому что он клялся. Потому что он сказал закон. Вот, тот может жить в жилище Господа и поняться на горе Господне. Бог таким Бог набирает. Он просто говорит, это в ущерб себе. Это на зло себе получается. Это на вред себе. Но потому что он уже клялся, он не изменяет, не дает его слово обратно. Это высокий уровень ответственности. То серебра своего отдает в рост и не принимает даров против невинного. Поступающий так не поколеблется вовек. Братья и сестры, я заканчиваю. Грех без ответственности. Человек, который совершает этот грех, он не может достичь высоты, духовной высоты. Он будет низкий человек постоянно. То есть он не может жить под Божьим. Бог не может доверять ему, короче. Не может доверять ему. Очень часто мы с вами так легко относимся к безответственности. Мы думаем, не получилось, не вышло, не получилось, так вышло, так получилось, трамвай не подъехал, пробки на дороге. Это все ерунда. Это грех безответственности. Очисти себя от этого, брат. Если ты хочешь стать кем-то уважаемым и великим в этом мире. Очисти себя от этого. Будь ответственным человеком. Стань человеком слова. Чтобы все люди, которые окружают тебя, скажут, если он так сказал, вы можете идти домой и спать. А я вам скажу, есть некоторые люди в этой церкви, которые мне скажут что-то, я не могу идти домой и спать. Я иду домой и беспокоюсь, сделаете или нет. 3 раза ночью просыпаюсь, а сделали или нет. Хотелось бы, чтобы мы все стали такими людьми. Что я сказал, этот сказал? Без проблем. Я могу даже не вспоминать об этом все. Я могу идти спать. Спросите те, которые возле меня. Когда кто-то мне говорит, кто-то обещал что-то делать, звоните ему. Напомните. И говорит, что делайте это 3 раза минимум. Я обнаружил на Украине, что пока ты не сделаешь 3 раза. Ничего не срабатывает. Да. Но я думал, после этой проповеди мы все стали только одного раза. Только окнулся, уже все уже сделалось. Дай Бог, чтобы так стало. Давайте вернемся, откуда мы начали, потому что я заканчиваю. От Марка 12. От Марка 12. 7-9 стихи. 7-9 стихи. Никто не обижается на меня, не? Потому что кто-то скажет, что нет, он имеет в виду меня. Он меня имеет в виду. Не. Я проповедник. Я проповедую Слово Божье. Я никого не имею в виду конкретно. Если ты такой, значит это Дух Святой тебя имеет в виду. По-моему, это более серьезно. Но я не подстрою эту проповедь под кем-то. No. Дух Святой мне сказал во вторник прошлый, чтобы я это сделал. Так что это не кто-то. Я не вспоминаю кого-то специально. 7-9 стихи. 12 глава. 7-9 стихи. Но виноградари сказали друг другу, это наследник. Пойдем, убьем его. И наследство будет наше. Вот, мы такие крутые, значит. И схвативши его, убили. И выбросили вон из виноградника. Что же сделает хозяин виноградника?
придет и предаст смерть виноградарей и отдаст виноградник другим. Слушай, за каждую твою безответственность ты что-то потеряешь, ты что-то теряешь. Заметил ли ты? Не заметил? Внушил себе, что ничего не произошло? Удачно внушил? То есть так убедил себя в этом и других успел убедить? Тут ничего не меняет. В духовном мире ты что теряешь? Прежде всего ты теряешь достоинство. Ты теряешь доверие к себе. А потом, написано дальше, схвативший его, выбросить. Это медленная смерть. Грех без ответственности. Это ужасно. Давайте примем решение стане. Что мы станем Божьими, мы станем ответственными. В нашей жизни станем ответственными. В нашей семье станем ответственными. В наших работах станем ответственными. В наших договорах станем ответственными. В нашем обществе, для нашей страны станем ответственными. И Бог поднимет нас. Он поднимет нас не просто в наших глазах, Он поднимет нас в глаза других. И Он поднимет нас в обществе и в духовных вещах. Вы знаете, братья, Бог тебе доверит что-то. Слушайте внимательно, все смотрите на меня. Кто бы ты ни был, Бог тебе что-то доверяет и ждет от тебя отдачи. Это может быть талант, который Он тебе дал. Используй его и возвращай Богу дивиденды его, благодарность. И служи Богу этим талантом. Может, Бог тебе дал энергию и силу работать, или трудиться, или зарабатывать. Не думай, что это ты такой умный. Если Бог соберет эту силу, ты станешь следующим мгновенно парализованным. И никакую пользу никому не приносишь. За силу, которую Бог тебе доверяет, служи Богу тоже. Отдавай Ему благодарность. На многим из нас Бог доверяет зарабатывать деньги. У тебя есть деньги. Будь верный. Служи Богу. Дай твоими финансами. Может быть, кому-то и где-то Бог доверяет. Но Бог тебе доверяет быть женой. Есть слишком много женщин, которые не замужем. Будь ответственный там. Бог тебе доверяет быть мужем. Есть слишком много мужчин, на которые даже женщины не обращают внимания. Представь себе ответственным, стань ответственным мужем. Если Бог тебе доверяет быть отцом, будь ответственным отцом. Если Бог тебе дал родителей, Он дал тебе власть и привилегию быть ребенком кого-то, будь ответственным ребенком. Не только папа спросит у тебя или мама. Бог еще спросит у тебя. Месяц или два назад Бог пришел ко мне во сне. И мне говорит, ты живешь далеко от родины, от мамы, от родителей. Ты помогаешь многим людям здесь. Но твои родные нуждаются таким же образом в всей этой любви и внимания, которое ты даешь другим. Не забудь маму. Вспоминай ее. Физически и материально. Но почему я это говорил? Просто я вам говорю о том, что я даже здесь, и Бог вынужден прийти ко мне во сне, чтобы сказать мне заботиться. Это тоже ответственность быть чьим-то ребенком. И Бог спросит тебя. Грех без ответственности. Давайте склоним нашу голову и скажем, Господь, помоги мне быть ответственным. Помолись Богу. Поговори с Отцом. Быть ответственным в доме. Быть ответственным как родители. Быть ответственным
как муж, как жена. Быть ответственным, как ребенок. Перед Богом быть ответственным. Служение быть ответственным. Финансы, которые Бог тебе дает, быть ответственным. Бизнесе, на работе быть ответственным. С твоим временем быть ответственным. Грех без ответственности. Грех без ответственности. Грех без ответственности. Их так много по всему миру сейчас. В нашем обществе их полно. Но ты не должен быть один из них. Ты должен стать ответственным. Ты не должен быть один из них. Проси Бога, чтобы Он сделал тебе самое высокое значение слова ответственности. Самым ответственным там, где Он тебя поставил. Отдай себя Богу. Открой твою душу, твое сердце. Пускай Он изменяет тебя. Пускай Он преображает тебя. Пускай Он сломает тебя, если надо. Взывай к Богу. Умоляй Ему. Даже если ты уже ответственный, даже если ты уже хороший, проси, чтобы Он помог тебе быть лучше. Проси, чтобы Он помог тебе быть лучше.